Обратите внимание на рост сорняков, там, где замульчирована корой, и там, где не замульчирована. То есть многолетние растут прекрасно, сорняка нет. Причем на асфальте, на стыке асфальта, сорняк растет. Вот здесь земля не замульчирована, тут травка. Сорняк растет великолепно. Здесь немножко я растянула кору. То есть маленький-маленький слой, он не защищает. От такой слой не защищает от многолетнего сорняка. То есть он все равно пробивается. Но однолетний сорняк не растет. Вот, смотрите. Вот это получается. Это перед домом теневой части. То есть здесь сорняк не растет. Растут только многолетники. Хосты, смородина, липа, лилии, пионы, розочки и так далее. Видите, сорняка здесь нет. Здесь он растет прекрасно. Раньше вот такая травка была везде. На пограничной зоне одуванчики растут. Видите? Но тут маленький-маленький слой коры. Вот он. Все, больше ее тут нет. Здесь, правда, он кое-как вылез, но в плохом состоянии. Эта кора была насыпана год назад. Видите, одуванчик, все. Больше тут ничего не пололось.